Вітаю вас! Сьогодні продовжимо надзвичайно актуальну тему, адже йдеться про людей з особливими потребами, яким вдається виживати у такому непростому для них світі, що допомагає не втрачати віру і не занепадати духом. Про це дивіться нашу програму. Як і всі діти, Тамара Максименко з дитинства теж любила цирк. Навіть мріяла про кар'єру акробатки. Якийсь час вчилася у Київському цирковому училищі після закінчення кам'янської школи-інтернату для глухих та слабочуючих дітей. Проте старі травми, які одержала ще в школі під час занять баскетболом та легкою атлетикою, дали про себе знати. Довелося повернутися до Запоріжжя. Влаштувалася працювати політурником, однак доля не розлучила її з цирком. оркестр его не слышен, но больше не горят его прожектора. Под куполом оркестр его не слышен. У меня родители круглые и брат глухой. Хочу сказать, что меня воспитывала бабушка. Я родила нормальную, как вы, три года я потеряла глюк и речь. Мне бабушка забрала и начала велики воспитывать, надеяться, чтобы я стала как нормальные люди. Но, к галению я плохо клик, плохо говорю. Но с помощью я хорошо кликаю. И я этого не расстраиваю, я не кликаю, плохо. Мне это не волнует. Я говорю, как вы, одинаково пришла туда в клуб, когда мне было 10 лет. И конечно, мне бабушка туда привела, в Дом культуры. Начала танцевать. Это мое хобби. Прошло 10 лет. Я танкивала, Мой руководитель Анатолий Ретни увидел, он итоге слухой, он увидел, как красиво девочка танцует, у нее плаки есть почему бы ее не взять в округе? А то у нее будет и в округе. Он подошел. Тома, попробуй участвовать в конкурсе на мировой ход. А я не умею. Науки. Ладно, я прикла кругок. Анатолий Рекни говорит, что это очень легко. Главное, гелание есть. Що палуки? Бідулані нічого не палуки. Зараз вона відома в Україні і за її межами солістка оригінального жанру народного цирку калейдоскоп Запорізького палацу культури глухих. Виступає на святкових заходах, що проводяться на комбінаті «Запоріжсталь», де працює. Часто гастролює разом зі своїм колективом. Була в Німеччині, Англії, Сполучених Штатах Америки а нещодавно повернулася з Італії. Третє місце – це високе досягнення. Недавно їздила в Москву. Там був вечір магії. Там були слідки і не слідки. Вони не повірили, що слідки, що вони вміють показувати вороги. Але ми так казали, що відкрили рот. Там був ще один чоловік, Рутнев, профессионал в городе. Он, да, да. А потом увидел, что молодцы мы. А я сказала, что мы лучше, чем Алла Пугачева. Она тоже всегда. Мы лучше кверти. Я показываю людям, чтобы они радовались, удивлялись. Что такое, что Вообще есть такое, как, так, дети говорят, мама, правда, что Деда Мороза бывает или нет? Мама, бывает, а когда вы дети, а, Деда Мороза нет. Вот там и вокруг показывали, в Керадоке, удивлялись, что-то. Її життя, це її стихія, яку вона поринула всією душею і зараз абсолютно не шкодує про це. Натхненником для Тамари Максименко був і залишається керівник народного цирку Анатолій Рєзнік, лауреат міжнародних фестивалів глухих магів. Вже 37 років як він на сцені, дивує, захоплює, розважає малювання, спорт, цирк. Таким був шлях у світ різнобарв'я і музики, світла і свята. А долю вырешила книга, яку выпадково придбал в магазине. му стало очень интересно, купил, пошел домой и начал это, увлекаться этим смотреть. И постепенно я отошел от порта, начал занимать, это дедры-кредиты, женился. И начал эти дедры-кредиты, что я делал, показывать жене, потім потом родителям. И, э, когда я принес это реквизиты в клубе для того, чтобы показать своим это друзьям, меня заметил председатель областного дома культуры Луки. И он это, предложил мне работать здесь в доме культуры Луки руководителем калейдоскопа. Конечно, было очень трудно пригласить это ребят. Многие боялись. И надо было научить ребят, как правильно показать фокусы. Нужно было самим делать это, это костюмы, реквизиты, все. Ну, конечно, благодаря Дому культуры они помогали. Но при распаде СССР помощи нет, не было. Я начал своими руками искать это, помощи, магазины, чтобы искать это, делать новые реквизиты. Наши сам делать это, по чтобы мне это, делали разные детали. Таємниці своїх виступів Анатолій Андрійович не розкриває нікому. Хіба що учням, яких дуже любить і виводить на міжнародну арену. Знаходиться у постійному пошуку, адже щораз своєму глядачу хоче подарувати новий цирковий номер. Я на, по телевізору. Іноді я общаюсь. Іноді думаю, як це все це зробити. Конечно, это не дико. Если у меня хорошая программа, то я даю этому человеку. Иногда этого, ну, человека не получается. Потому что руки не всегда работают так, как надо подпринимать. Потому что шарики и веревку нужно по-разному держать. Вот муж, да, девочкам, я, например, я предлагаю давать реквизиты красивые. Это цветочки, это штукатулки, там картиночки, платочки, зонтики. Артистизм, творчість, наполегливість. Певно, у цьому секрет успіху учнів Рєсника. І Тамари Максименко, зокрема. Її енергії вистачає на все. Має ще одне захоплення. Ще одну мрію, яка вже здійснилася. Та хоче захопити нею жінок з вадами слуху всієї України. Я Тамару обожаю. Це жінка-праздник. Женщина-праздник беспокойная, общественная, она любит дарить радость. Радость и чудо. Вы знаете, когда-то в Советском Союзе было такое понятие, народный спорт. Так вот, Тамара это из народного спорта. У нас есть федерация спортивная глухих, и есть клуб футболистов, баскетболистов. И в основном это, этими играми занимаются мужчины но у них же есть жены, а это все подруги нашей Тамары. И в какой-то момент она говорит: если на соревнования приходим мы болеть за наших мужей, там братьев, знакомых, то почему бы им не прийти и не поболеть за нас? И вот эта идея женского мини-футбола она сначала, э, ну, не воспринималась всерьез, но потом Первый раз, когда пришла наша команда, эти жены футболистов и баскетболистов, которые начали тренироваться, а их мужья с детьми подсказывать. И когда мы первый раз в марте месяце провели турнир в, зале, в спортивном зале Гуманитарного университета «Зигму», и переехали команды из Полтавы, Харькова, и на балконе было Столько зрителей, самых тихих зрителей. Вы знаете, мы привыкли, когда много шума, когда эм, болею за команды. А на том турнире было очень много зрителей. Из, из ну, тишина, но столько эмоций руками было. И это был наш первый успех. Это был ее успех. Я как упалила кем? Надо радовать. Гей. Бороться, не утупати, ні вдавати, бультини. Гік коротка, але не витна, так треба бороться і не падать тугом. Світ слабочуючих та глухих людей особливий. Там немає галасу й суєти. І лише серце, барометр сприйняття їх суспільством. Воно завжди відкрите для добра і радості. Розквітає, якщо має підтримку і розуміння. Ця мала яка приходить до нам, творчо увлікається. Ми показуємо їм систематичну допомогу. Нас піддержував. пять лет назад фонд защиты инвалидов, которые предоставили возможность приобрести музыкальную аппаратуру как для выступлений, так и для репетиций этих коллективов. Нас поддерживает Главное управление по труду и социальной защите населения областной администрации. Панкрату Виктор Павлович оказывает помощь, много помогает депутат Сватьева. Валентина Владимировна, а также в администрации Панкратова отвечает за работу с инвалидами Гончаренко Галина Андреевна. Нас не выставляют в беде. Куда уехал цирк? Он был еще вчера. И ветер не успел со стен сорвать афиши. Но больше не горят его прожектора. На Польщі не его не слышен. Говорять, щастя, воно як здоров'я. Якщо його не помічаєш, значить, воно є. Герої нашої програми мають вади здоров'я, та це не заважає їм бути щасливими. Адже у кожного із них є мрія, до якої вони прагнуть. І, попри всі негаразди, досягають її. От тільки хочеться, щоб на їхньому шляху було менше перешкод. Залишайтесь з нашою програмою і надалі, і дивіться її на телеканалі Запоріжжя. Успіхів вам! І нехай вам посміхнеться! Удача! До побачення!